Listen, I dropped some flares to light your way. Hope it helps. Marlow, this is Bravo 2 Actual. Come in. Where are you? We're looking for Haggard. Flynn's not responding. Listen, if you can hear me, you're gonna need to find some shelter pretty quick. Russians are crawling all over the whole goddamn mountain looking for us. Some are even sheltered up. You're gonna want to warm up with fire, then move quick. You ain't gonna last long out there. You hang tough. But if you want to survive, find some heat. Make a fire.
ее! Танцуем, ребят! Я видел его! Туда! Я не вижу сукина сына! Куда он делся? Эй! Вы его видите? Заткнись! Мне кажется, я что-то слышал. Я потерял его! Кто-нибудь его видит? Вот чё! Приближаются противники! Боец ранен! Я потерял этот кусок дерьма! Куда же этот ублюдок подевался? Был же здесь! Я потерял его! Кто-нибудь его видит? Заряд 3, на связи заряд 2, прием. Смена скоро, прием. Я потерял этот кусок дерьма!
Я потерял его! Кто-нибудь его видит?